Огонь. Пойдем, смотри, какое пламя. Мы собрали траву на даче, и теперь мы ее сжигаем. Жарко. Какой жарко. Сейчас я еще добавлю. Давай. Аккуратно. Я беру траву, Оль. Давай. Видно меня? Да? Я беру траву и кидаю. Ага. Чтобы в огороде было чисто. Все, пусть сначала вот это. Поехали. Давай. Оль, Оль, туда. Ага, чуть-чуть. Расчищаем площадку все. Скоро уже высаживать помидорчики будем, надо грядочки приготовить. Всем пока. Пойдем сюда.